или зачем? А то тут приезжают Алис послушать. Да, Игорь Васильевич? Да, Да. Виктор Иванович. Да. Сегодня она тебе спать не даст, блядь. Я ее запрограммирую на твой храп, блядь. Как только слышишь храп, блядь, кричи или ори. Вот она будет орать. Будьте здоровы. Игорь Васильевич, хватит храпеть. Пацанам мешаете пить. Ай, шикарная погода. Что, даже брусники